номер 17 на улице Молодежной на окраине Авдеевки вчера вечером было несколько прямых попаданий. В котором часу? Вот абоненты говорят, люди сегодня утром. Сегодня утром, либо вчера вечером. Люди все очень испуганы, состояние ужасное. Были на первом этаже, зашли в квартиру, женщину трусит нужна медицинская визит, помощь, потому что состояние просто кошмар. У всех тут разные мнения. У меня, но ну, я считаю, что нас ДНР обстреливали, а он брат. Мы с ним даже на эту тему не разговариваем, чтобы не порваться. Знаете, как тяжело? Я сидела дома на диване, и тут непонятно что. Все падает, все рушится. Муж откуда-то выскочил. Ну, короче. А потом уже началось, я не знаю, сколько раз. Я уже даже не считала. Все в коридор выскочили, соседям стучу, что горит газ. Это было прямое попадание? Да. Ну как, наверное, прямое было в четвертой, а нам, наверное, на втором, наверное, срикошетило или вскользь прошло, потому что, ну, чуть-чуть, как сказать, окна повылетало от удара. постійні обстріли призвели до того, що постраждала цивільна інфраструктура. Зокрема, це стосується забезпечення струмом Авдіївки. Крім того, було пошкоджено фільтрувальну станцію. Там зараз немає електроенергії, тому станція не очищує воду. Для того щоб відновити роботу станції, необхідно відремонтувати електроопори навколо станції. Їх пошкоджено останні три дні. Я витратив на те, щоб разом з патрулем ОБСЄ та генералами з СЦКК з обох сторін потрапити на цю фільтрувальну станцію, щоб посприяти припиню. В огню, саме на него на самонаси точки. улица молодежная 13 это еще один дом пострадавший вчера вечером от прямого попадания снаряда вы пофотографируйте лучше хорошо и можете с фотографиями прийти да. в городе хорошо можете застеклять, как бы, с ваших слов там все примут. У тебя фотографии же есть, можете сфотографировать. Есть? Фотографии да. Вы с фотографиями придете в город дело. Если есть возможность распечатать, можете сразу прийти уже с распечатанными и сразу написать заявление. 21.26 я поступила посмотреть на часы. Uh, услышала первый перелет возле дома. С мужем упали на пол и лежали. Ждали, пока все это закончится. Ну, а что, что, на что, ты что, ты не хочу я на тебе не путь. Нет, так а куда мне идти? Ну вот стоят люди. Да. А да, Готовится, скажешь. Было. Ну стараемся, помогаем как можем. Вы видите. Слушайте, ну не верьте, если вас отвезут, то вас привезут обратно тоже, только закончится дорогая война. Закончится, вас привезут обратно. Нет. Гречки. Держи Ночі до самого ранку продовжувалися обстріли, дуже гучні були обстріли. Зараз групи скрізь працює, що на сьогодні у нас е, працюють е, особливо велику увагу приділено сьогодні так звані старі Авдіївки, туди розвозяться зараз продуктові набори, ті, що поступають до допомоги, карітаса поступають і од інших. Тобто сьогодні ми хочемо. Дуже, скажем так, щільно зайнятися приватним сектором. Яка може бути евакуація? Це таке слово, в зв'язку з чим наступ немає. Електроенергія буде. Дивіться, вода є. Теплопостачання. Тут знаходиться заступник міністра інфраструктури. Він вивчає ситуацію відповідно норм, нагнали тепло, газ в квартирах він не був тільки не було світла. Тобто потреби немає? Яка так. потреба? Хороша, хороша, хороша. Спасибо. На здоров'я. Це оперативно-спасательний автомобіль головного управління ГСЧС України в Донецькій області. Він був вчора направлений в общеобразовательну школу номер 2, де спасателі починали розгрушувати гуманітарну допомогу для населення міста Авдіївки. В 21.10 в результаті артилерійського обстрілу произошла такая ситуация, пострадал автомобиль, и вследствие обстрела погиб водитель. И я находилась разом с оператором. Начальник Авдеевского гарнизона ГСЧС Украины в Донецкой области получил ранение в брюшную полость. Сейчас он находится в реанимации, но состояние стабильное, стабильно тяжелое. Авдеевская школа номер два. Здесь организован еще один пункт выдачи гуманитарной помощи. Сегодня здесь разгрузилось 4 20-тонника с товарами первой необходимости. Сегодня здесь многолюдно, а вчера вечером снаряд, упавший э, в эту воронку, образовавший эту воронку, убил водителя и тяжело ранил начальника Авдеевского гарнизона МЧС. Сейчас пацаны уже подъезжают, уже по молодежно ехали. А, вот. это, зачем это? а, так, а это что такое? Гуманитарка на да на работе. Дают. На какое предприятие? Константиновское управление газификации и газоснабжения. Никто не бросит в беде, никто. И даже речи об этом не может быть. И дети наши здесь, и все здесь. Он нам взяли и памперсы, получили для детей 8 месяцев ребенку. Все тут. А куда ехать?